Мы находимся на Одесской таможне, прямо на территории, где вот раньше производился досмотр грузов. Поэтому этом со мной сейчас находится Семен Юрьевич Кривонос, это первый заместитель начальника Одесской таможни. Здравствуйте. Расскажите, где мы сейчас находимся? Мы находимся сейчас на территории э, таможенного поста Одесса-Порт, отдел таможенного оформления номер 3. Скажите, как сейчас идет ваша работа вот за последние полгода, да, вот или даже уже меньше у вас была, ну, уже новая команда пришла на таможню. Скажите, какие преобразования за это время произошли и с чем сейчас работаете? В первую очередь нам, мы были сосредоточены на том, чтобы победить все негативные явления, связанные с коррупцией. В первую очередь мы инициировали создание совместного приказа со всеми правоохранительными органами территории Одесской области для того, чтобы абсолютно ликвидировать такое негативное явление, как необоснованное ориентирование Необоснованные досмотры грузов. Сейчас можно сказать, что количество таких необоснованных э, досмотров грузов практически э, его нет э, и уменьшилось в 10 раз. Вторым нашим шагом, который мы сделали, это было создание мониторинговых групп, которые смотрели и мониторили все таможенные оформления в зоне деятельности Одесской таможни для того, чтобы выявление незаконного перемещения товаров, выявление коррупционных схем, связанных с таможенным оформлением. Практически на сегодняшний день можно сказать, что нивелирована в Одесской таможне такая проблема, как проблема признания, проблема оформления товаров по стоимости контракта договора. Это удалось достичь а, нашим совместным трудом изданием так называемых поручений. Фактически мы говорим о том, что мы на сегодняшний день, а, таможенный кодекс на территории Одесской области работает. А, 90 товаров, которые оформляются в Одесской таможне, они оформляются по методу договора, по основному методу, по цене контракта, которую заявляет субъект. Да, на сегодняшний день существует масса проблем, мы с ними боремся. В результате внутренних, в результате нашей работы были выявлены несколько коррупционных схем, глобальных по уклонению от уплаты налогов в больших размерах. Данные материалы уже переданы в правоохранительные органы. Что из дости... нам Фактически на сегодняшний день мы вот запускаем буквально с сегодняшнего дня так называемый пилотный проект таможенным кодексом. Прямо предусмотрено, что к оформлению субъект подает всего два документа. Это декларация и инвойс. Так сложилось, это можно сказать, была традиция, что подавалось более 20 документов. Об этих документах всего-навсего в декларации должны быть указаны сведения. И вот относительно товаров, которые происходят из 37 стран, это страны, с которыми у нас есть быстрый обмен информацией, которым мы доверяем с высоким уровнем доверия. На сегодняшний день запускается этот проект, и далее он будет распространяться на все таможенные оформления. Декларация, инвойс, обо всех остальных документах указывается сведения, и только если есть необходимость таможенного органа, он может затребовать дополнительные документы. То есть, на что это повлияет? На скорость это, прохождения? Это, это влияет на скорость прохождения э, таможенного оформления. Кстати, мы уделяем этому очень максимальное внимание э, и одним из заданий, которые ставила общественность, которые ставил бизнес перед нами, это скорость таможенного оформления, э, определение цены, э, оформление по цене договора и э, безосновательные досмотры, чтобы прекратились. И вот э, мы сейчас очень э, среднее оформление экспорта в Одесской таможне без учета сработанных там системы анализа управления риском равняется около 20-30 минут среднее оформление в режиме импорт около часа и среднее оформление международного транзита проходного от 5 до 10 минут это то что нам удалось на сегодняшний день достигнуть Спасибо большое, что мы видим, что преобразование на детской таможне действительно есть. Уже пошло, пошел какое-то движение, несмотря на множество проблем и множество сопротивления, которые оказывает система, да, которая еще старая работает. Э, такая вот ситуация на детской таможне. Я передаю слово студии. И мы продолжаем мониторить и социальные объекты нашего города. Это были Александр Тарасенко, Владимир Анищук, и телеканал News One из Одессы.